Хіра, хочу привітати блаженнішого з річницею в побажати ноги по літа, Божого полосовіня, Божої благодаті, допомоги у всіх його добрих справах. У святковий день ми хотіли привітати нашого блаженнішого, нашого рідного з його з Днем Фіратонії, побажати йому радості пасхальної душі, щоб він завжди радився. Царство небесное. Это 26-я годовщина со дня епископской хератонии. Нашего представителя Блаженнейшего Ануфрия, митрополита Киевской всей Украины. Много было епископов, собор, много священников, диаконов, мирян пришли его поздравить. Я тоже сказал свое слово. Я лично пожелал его блаженства, чтобы было больше радостного, больше благодатного служения и милости Божией больше, чем скорби. Скорбя было преисполнено, но с Божьей помощью можно все это при, при победить. Так что нашему блаженнейшему многое обладает. Э, блаженнейший митрополит Ануфрий э, вступил на киевскую кафедру, в очень сложный период жизни Украины. Э, так распорядился Господь. Э, мне довелось знать его еще в период его э, начала э, ахирейского служения. И он всегда привлекал к себе людей, привлекал э, своей, э, своим духовным настроем, такой вот э, христианской радостью, которая не покидает его даже в э, часы испытаний. Сегодня был большой праздник, очень много поздравлений. И я также вот, удостоился чести поздравить его блаженство с 26-й годовщиной его э, архиерейского служения. Многое благое лето, блаженнейшему Владыке Анну. Дорогой наш Владыка Анну, поздравляем вас сердечно с вашей годовщиной Хератонии. Сегодня так совпало, что Хератония и нашего духовника, духовного наставника нашего, уже Владыки Тихона совпала в этот день. И желаем вам крепости духа на этом нелегком пути, чтобы Господь всегда был Блаженніший владиченька внукрі, любиміші нас, вимірщина, В цей празнічний, такий святковий, такий радісний, такий теплий день. Желаю вам всього самого научого, славної покрова Божої матері, владичиці нашій ворожі, заступниці нашої сірних. Благаю вам многое і благая літа, щоб ви ще нас радували своїми проподами, своїм явленням. своим присутствием. Здесь. Прошу ваших святых молитв за нас грешных. Многое благое вам лето. Блаженнейший Владыко, витаем у вас!